Два водопада. Это первый. Смотрите. Фу, комары. Вот такая лесенка есть. Можно наверх еще подняться. Куда же она идет? Сейчас мы идем на водопады Белые мосты. Сейчас мы идем на первый, спускаемся. Два водопада. Это первый. Смотрите. Фу, комары. Ого. Желтый такой. Пойдем поближе, подойдем. Объясните, пожалуйста, нам в комментариях, почему в этом городе постоянно делают что-то из камней. Классно? Видел когда-нибудь такие водопады большие? Нет. Я тоже нет. Пойдем на второй посмотрим водопад. Там не водопад. А что там? Там фигня. Она, короче, там какие-то отходы желтые сливаются туда. Ну пойдем покажем. Далеко? Нет. Вот тут вниз спуститься.
Даже скамеечка есть. Тут есть лавочка, где можете посидеть. Вон там наша мама. А вон еще мостик есть. Там еще мостик есть, видели? Пойдем, зайдем. Вот такая лесенка есть, можно наверх еще подняться. Куда же она идет? Ань, тут нет ничего. Тут столик. Даша. И шалаш. Столик и шалашик. Очень И красиво. красивый вид. Если сюда поедете, обязательно берите спрей от комаров, они нас закусали. Комаров много. Пойдем, Флори. Пойдемте вниз. Вид, конечно, бомбезный. А здесь уже спокойно. Ребят, мы очень устали, но у нас просто невероятные ощущения, потому что это очень красиво. Ну а нам пора прощаться. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте нажимать колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. А пока, всем пока, до новых встреч в следующем видео. А я пойду снимать для вас новые интересные видосики. Пока-пока!